история по поводу шиномонтажей. Когда там не ездил на вот такие шиномонтажи, покажи. Это гараж UA возле ТРЦ Караван. А ездил, короче, по всяким странным шиномонтажам. Короче, когда-то история. Приезжаем. А этот шиномонтаж, он дороже стоит, чем обычный. То есть обычный на тот момент там стоил 400 гривен, а это типа экстренный вид премиум, типа он там стоил тысячу чем. -то. Меняем резину, все, садимся в машину, начинаем отъезжать. И Давид, по-моему, за рулем едет, который в шелтер, и говорит, Дать, по-моему, колесо не закручено. Я думаю, в смысле колесо не закручено. Мы выходим, и тупо тип за нами бежит, на монтажа тоже, и кричит, Стойте, не едьте, не едьте, я вас умоляю, вы забыли колесо закрутить. Я вообще просто в шоке, ты прикинь, тупо не закрутить колесо. Вот чтоб mm -hmm. такого не было, не ездите, как всяким дядям Баней, э, дядь Толиком э, и так дальше. Потому что это всегда заканчивается фигней. На гаражах, да, какие -нибудь? На гаражах? Да не на гаражах, вот это как есть шиномонтажки непонятные, все. вот посмотри, выглядит офигенно шиномонтаж. Да. Все есть, тут есть бокс какой-то, тут он, менеджеры сидят продают, все, все есть. А вы сидите куда-то, да, вам что-то сделают, и что, у вас ни гарантии ни не будет. Ну подумайте головой, зачем вы это делаете, ребят. Да? Вот, так что хорошо, если интересует создание или продвижение сайта, пишите личку.